Далее вас ждут новости спорта. Я же с вами прощаюсь. Всего доброго и до встречи в эфире. Молодежный сибиряк вернулся из Иркутска, где в течение недели участвовал в турнире на Кубок России по футболу среди юношеских команд. Команда с честью выдержала испытания, сложность которого нельзя переоценить. В Иркутске сибиряк М выступал в ограниченном составе с короткой скамейкой запасных и до предела напряженных условиях. Пять матчей подряд с единственным выходным после третьей игры. Открыли турнир двумя победами, доказали сибирскому медведю из Иркутска, кто тут настоящий медведь. В игре с Байкалом победили со счетом 3-1. Затем усталость сказалась, ничья с Читой, занявшей в итоге первое место и поражение с частной командой ИРА. В заключительном матче с Иркутским зенитом выиграли со счетом 2-1, заняв итоговое второе место с 10 очками. Ребята в ходе турнира прибавляли, функционально добавляли. И в последней игре ну, я бы так выразился, проявили характер свой. Несмотря на многочисленные травмы, болячки выиграли у зенита которую я считаю одной из сильнейших команд нашей Иркутской области. Следующий круг турнира проходит как раз команда, занявшая первое и второе места, так что сейчас Сибиряк М готовится к новому этапу борьбы. И, конечно, к первенству России среди любительских команд третьего дивизиона в высшей лиге, куда Сибиряк прошел благодаря первому месту в прошлогоднем первенстве первой лиги. Первая игра, кстати, пройдет на своей земле. 7 мая на стадионе «Локомотив» брачане сыграют с командой «Бийска», открыв турнир. 11 числа второй матч уже с барнаульским полимером. Обе игры стартуют в 5 часов вечера. Обязательно приходите, поддержать команду. Легкоатлетка Ирина Почитаева дважды взошла на пьедестал почета на всероссийских соревнованиях по метаниям. Они прошли в Адлере, куда спортсменка прибыла сразу после тренировочных сборов в Кисловодске. В категории до 20 лет Почитаева стала двукратным призером. В метании копья ее результат 45 метров, 40 сантиметров и серебро. В толкании ядра 13 метров и 48 сантиметров бронзовая награда. Михаил Гробунов, Роман Шурпаев, программа «Факт».